максимально было удобно для нашей страны и, общем, мы будем за это... у нас еще один вопрос есть который мы хотели бы, чтобы он отразился в протоколе, это судьба учителей которые, ну как, вот так или иначе какое-то решение будет принято, если будет принято решение о закрытии школы Гейда, но он может так решение нам не без ну, как, как сказать, не, не, без не, не безразлично судьба учителей, которые будут потому что сейчас есть твердая информация о том, что учителей не переводят вслед за учениками в первую школу, часть учителей сократят предметников, поскольку в первой школе есть предметники. Вот. Часть учителей, а, ну как... Не, обслуживающий предмет, сажал, Вот есть вопрос, который... Ну, ребята, не самое главное, чтобы все было <pessoas> сделано на <Isso> рамках запроса. этот вопрос тоже <Dion">, хотелось бы просто здесь согласовать. Который... Просто, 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 я, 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 просто... психологическая нет, да, для детей, которые... Отразиться сейчас... на успеваемости. Просто мы, мы например, через для детей. Тем более, в Сене, когда они человек, их социализирует именно в обществе, вот, когда это важно, какую информацию им подают, как им ее подают как их вообще ориентируют как бы, по поведению в обществе. И если в этот момент придет другой человек, и потом второй, и третий, потому что непонятно, как тут в как, да пойдет с учителями, но это просто как бы мы потеряем поколение детей. Которые вот они пришли, родители с любовью они место, то, чего они пришли, они познакомились с учителями, с руководителем этого учебного заведения, нашли контакт, детей привели. Дети привыкли к этому месту, а сейчас просто взять вот так вот, стряхнуть переместить в другое место, во-первых, это поломает как бы, весь семейный уклад, потому что у родителей работа есть, у родителей теряется возможность детей на кружки вести, а дети теряют своего наставника, да, непосредственного первого. То есть вот, ну, просто вот масса вопросов возникает, как дальше реализовывать жизнь детей. Или просто как бы дети в вакууме оказываются, не имеют возможности вообще не посещать кружки, ничего. Как бы, и плюс это новая обстановка, но ну, я думаю, что все родители согласятся, что это будет просто гигантская травма. Для детей. Мы своего ребенка, когда отбывали, мы достаточно время потратили на то, чтобы понять, кто у нас будет учителем именно вот малыша нашего приема. И не спланировать перемещение детей. Это вторая мама, можно сказать. А вот скажите, есть будущие первоклассники? В садике есть объявление первой школы, что принимается набор первоклассников? Нету. 23-я Итимирянская, отлично в нашем садике, про первое вообще нигде. Позвонила, хамские ответили, первая школа. Объявления на садике, в интернете меняют первое место в школе на 23 -е. Никто не хочет в первую Первую школу на 23-е. Очень много объявлений, что меня. На садике прямо объявление, И... меняя место в первой школе. В садик заходишь, объявление 23-е ведет прием, 15 школа ведет прием, первая нигде не ведет. Я позвонила, спросила, какие документы нужны. В форме ищите все на сайте. Мне некогда искать на сайте. И от многих родителей вообще идут негативные отношения, например, к директору первой школы. Что кто к ней обращается, она реально прям по-хамски. И без разницы, какие родители здесь, стоят, одни родители, она говорит, выходит с кабинета и трехэтажный стоит. Я уже не одного человека это слышала. Просто это понятно слова, но нет, но все равно люди-то обращались, было такое надо успеть да, специально целенаправленно придерживать диктофона а вот это вообще смешно в любом случае конечно, директора школы учить, извините меня, в отношении к родителям вообще я могу попросить туда своего ребенка но если мне совсем наплевать, извините на детей, на собственных детей многие из директоров туда не хотят идти многие Почему нельзя организовать? Пятый класс не вижу такой от себя. Да в любом в случае когда-то надо отстаивать. же Паваринские дети в нее ввозишься. Поварня Паварине вообще, Поварня вообще там все ни шага. Паварин вообще то ни садика, ни школы, вообще ничего нет. Четырнадцатую да. школу обещали восстановить, собираюсь где собираюсь здание собираюсь разобрали совсем. Когда? Когда? И на какие средства? Нам обещали школу пристроить, извините, за фанальность, туалет, и тот под крышу даже подвести не могли. В итоге здание потеряли школы. что, уважаемые от имени родители, я, наверное, выражу благодарность Алисе Гридановне за то, что она откликнулась на наше приглашение. То, тот протокол собрания, который есть, как мы сейчас напишем в спокойном режиме. И, наверное, девочек попросим, которые записывают, чтобы они подошли, и ну, мы тоже распишемся. И мы будем продолжать.

По-другому мы не отстоим гайдарку. <с Gerilim> вот когда пойдем в суд, будет положительное решение, поверьте. Найдем, найдем. Есть постановление госпожи золото, вот с этой мы пойдем, а там уже посмотрим, куда ноги ведут.